Так, а вот куда переехал наш павильончик, который сегодня хотели ставить на старый бульвар 15. Значит, люди не отказались от своей затеи и будут его устанавливать любым путем и случаем вот сегодня все конструкции валялись я вам сейчас покажу что его недалеко отвезли вот. практически здесь <coughs> вот место его планируемого размещения метров 250 Я вам даже это покажу. Вот здесь находит, находится он. Интересная фирма непонятного происхождения. Так, детская школа-интернат. Вот наш центральный стадион. запчасти с павильона которые сегодня пытались установить по адресу старый бульвар 15 совсем недалеко отвезли я вам сейчас покажу кстати вот посмотрим есть у нас адрес Дед коммуны 12. Так. Вот практически буквально две минуты ходьбы. И мы с вами практически возле центральной аллеи старого бульвара. Значит, у людей, которые складировали Провели ее на данном месте. Есть план все-таки реализовать его установку на том месте, на котором снесли мой объект за незаконным решением, способом незаконного демонтажа. Вот. Смотрите. Вот это уже бульвар. Вот, буквально осталось метров 150 может 100 вот а вот там находится вот здесь находится за этими воротами находится запчасти павильона которые сегодня пытались установить вот. буквально сейчас две минутки минутку я подхожу к центральному входу в стадион где сегодня и была попытка монтирования незаконного объекта без документов просто вы же понимаете если на сегодняшний день в данном месте в спорном месте люди в наглую выезжают и начинают демонтировать объект, не демонтировать, устанавливать объект торговли, наверное, они не боятся ни прокуратуры, ни новой полиции, ну, естественно, и не наших новых властей, которые ведут свою политику избирательно, одним просто дают места, с которых убрали бизнес другого человека, не дождавшись решения суда, законно находился или незаконно этот бизнес на данном месте. А просто тупую взять и опять на этом месте установить только свой бизнес. Вот, на который мы сегодня, кстати, не увидели. А вот это место. Сегодня здесь складировались запчасти с этого павильона. Куда его перевезли? И пытались его вот здесь установить. Вот. Как видите, не очень далеко. Вот она, центральная аллея. Я стою на этом как бы спорном месте, в котором оказывается нельзя. Только для простых людей. Вот. А для угодных себя очень даже можно. И вот в конце детской коммуны сложили не смогу наверное увидеть немножко там за бугорком вот такая вот у нас избирательность всем спасибо до свидания